А ты сказала, что Амстердам 12. Твои братья, да? Да. Мои братья, кстати. Сергей, ты популярный, я в YouTube снимаю тебя. И ты тоже. Ну не надо снимать. Как бы если... Да хватит снимать! Там, короче, костер будет. Оля, а как тебе наш... Мальчик, как тебе наш костер? Да, вот так вот. Сергей, как тебе наш костер? Кайф, да. Какие же они миляшки? Какие же они миляшки? А чему ты не ешь? Митя! У меня да и милее. Они миляшки, они двойняшки. Я сейчас поем, и потом иду скупачаться. Это Мартин, вот это Баня. Я скоро всю школу покажу. Там костер разводит. Чулач. Вот это чипсы вкусные. Очень. Мне понравилось. Кушаться. Кушаться. Же. Надо попить. Короче, вот Я не выпиваю, тоже хочу. я так все выпила. У меня есть свои. Вот с тобой телефон и музыка есть. Это мой телефон. Понятно. Крис хотел забрать мой телефон. Дай салатик нам. У тебя есть салатик? Поделись салатиком, мы бомжи. Идем кушать салатик. Кстати, это Ира. Она нас приедет. Да, нам нужен салатик. Мы пришли вас подъедать. Не, мне Ира дала. А мне ложечку. Попробуйте. Вкусный? Спасибо. Ладушки. А мы салатик поели. Очень А мы салатик поели. просто. Вы уроки сделали? Нет. А я ужайку. Окружайку. Я да. А что за плиты? Надо просто почитать. План. Какой нахуй план? 16 до 20. 4 части до по литре. Я тебе дам списать, если что. Ой, да. Ну, там салатики, там ходящий перекус мой. Наш. У нас просто стол такой. Это там у нас стол. У них там и салатики, и все на свете. А нас можно лимонад здесь выпили? Просто. Никита, скажи привет в камеру. Здорово. Ты будешь на ютубе популярен. Здорово. Ну да, уже 3000 раз уже в камеру сказала. Да, пофиг вообще. Вообще нам сначала есть, а потом уже. Ага, сосиски. А там за 1000 очень красивая вещь. Получается, 2000. У нас сначала были игры, а потом уже играли, потом решили наконец-то как кушать. А кто мы выиграли, да? Да, наша команда выиграла. Мы со старшеклассниками, конечно, были. Кира пьет сосиску, пока, потом чай будете? Да, давайте.
Я согласна. Кира, колбаса популярная. Давай, колбаса будет популярна. Вам нужны стаканчики? Или вы взяли? Это негр под названием негр. Что ты сказал? Ничего. Ничего. Сейчас он мне даст пить. Ну ладно. Я нажралась уже. Надо съесть. Вика, тебе полезно? Скажи спасибо, что я чипсы принесла. Я это уже давно. Я если есть что, огурчиков подрежу, ешь. Знаете? Ешь. Дайте ребятам вон бутерброды. Сереж, вон, братик, угости своих. Будете огурчики вам принесу. У нас нету. У нас сейчас принесли. На, бутерброд. Милашка. Сколько процентов? Бутерброд. 69, нормально. Глеб. Ты популярите. Камила. Ты стоп. В котором прошлом видео я сбросила. Ну ладно. А так мы-то удалим видео или нет? Нет. Глебка! На, покажу. Бери помидорчики. Вот сюда просто выложим, сюда чипсы. Пойдем. Если как кушать. А кто мы выиграли, да? Да. Наша команда выиграла. Мы со старшеклассниками, конечно, были. Кира, я поставлю пока, потом чай будете? Да, давайте. Я согласна. Кира, колбаса популярная. Давай, колбаса будет популярна. Вам нужны стаканчики? Или вы взяли? Это негр под названием негр. Что ты сказал? Ничего. Сейчас он мне даст пить. Ну ладно. Я нажралась уже. Надо съесть. Вика, тебе полезно? Скажи спасибо, что я чипсы принесла. Я это уже давно. Я если есть что, огурчиков подрежу, ешь. Знаете? Ешь. Дайте ребятам вон бутерброды. Сереж, вон, братик, угости своих. Будете огурчики вам принесу. У нас нету. У нас сейчас принесли. На, бутерброд. Милашка. Сколько процентов? Бутерброд. 69, нормально. Глеб. Ты популярите. Камила. Ты стоп. В котором прошлом видео я сбросила. Ну ладно. А так мы-то удалим видео или нет? Нет. Глебка! На, покажу. Бери помидорчики. Вот сюда просто выложим, сюда чипсы. Пойдем. Не бойся, девочек. Они не кусаются. Да. Все это знают. Да. Они так... Да. Уф. А куда колбаску деть теперь? Ой. Что вы творите? Ой, как всегда. Ой. Давай сюда. Нет. Не холодно? Угощайтесь, Сергеевич. Костер согреет. Ты так пришла. Курточки одевай. Если кто-то приходил. Да, одевай. Сисочки. Хлебушек сюда. Сюда хлебушек. Сосиски потом еще пожарим. Раздам вам открывать. Вкусно.
Потом пойдем на площадку. Что вам? Все? Есть у вас? Я наелась, меня уже ничего не хватит. Ну куда это девать? Дай. Мне уже плохо от этой колбасы. Мы пошли, а я буду сидеть за последнего. Ее видеть не хочется. Короче, пока что я пошла за зрителями играть. Побежали! Так. Как здесь залазить? Я пойду к Денису. А что тут вот дали? О, волейбол! Вот и Никитка. Давай. Короче, так стоит. Боже. Я пошла. Я ухожу. Он посмехнулся, Кира. Я. Ой. Давайте я сниму. Кого? Я. Не надо, я уже сняла себе 3000 раз. Это Женечкин. Он кушает яблочко. Тут костер будет. Там будут скиллеры. О, красота! Опа. Ты еще ритм не сняла. Я ее уже сняла 3000 раз. Леша дает. Где там 3 яблока? Оу! Что так делаешь? Я ударилась. Я тоже. Тут опасненько. Крутая площадка. Здесь. И росяночка. Я тоже буду качать на качелик. Ольга, раскачай меня. Ой! Ольга! Ольга, нет! Оля, нет! Как так можно? Все, хватит. Кира, что ли такое? Я качаюсь. Пойдемте салатика с Ириного стола поедим. Пойдем. Пойдем. Что же не делала? А у меня дома есть. Не знаете, как лирик? На тебе.
Ходила. Будем дальше курсовать. Точно, не забываем. И бежим. Картоночка. Эй! Я сама. Ты что пиздишь? Ты готова уже? Вкусно. Одно яблоко себе. Где у нас пакет был? Вкусный салатик. Ира, а где тут это был? Для мусора. Да. Мы сок весь выпили. Ну ладно. Это что за салат? Это он невкусный. Это крыса, которая... И Женька принесла салат, сама уже его убрала. Потому что мама сказала нести, а я не люблю. И чё, Жень, может быть, его других будут есть? Я спрашивала, они не едят. Ты не спрашивала. Ты что, потырил других столов? Все классно. Пошли. Где? В общем. Ну, когда же будет, наверное, зрителям закрыться все остановишься. Посетим скамейка. Пойдем. Вот новая площадка за двором до школы. Агутик, агутик. Там можно бесплатный музон слушать. Там некий, тут плевают яблоко. Это Леха. Вы его уже видели, но я удалила эти видео. Идем. Вау, нифига себе, у вас тут карандели. А это Ира есть огурчики. О, да, Ира кушает. Сколько время? 20-24. Да 8. Я уроки не делала, а ты? Я тоже. Я не загружайте сделала. Куда уже будет костер? Я хочу костер. Возьми пасту. Я с вами. Не, я не буду. Привет, Никита. Как у тебя дела? Ути-пути-пути-пути. Ути-пути-пути-пути-пути. Что ты меня так смотришь? Не нападай на меня, пожалуйста. Бабайка. Это была бабайка. Ой. Не понял, что Погнали. Отойди. А как я достану? Как я достану? Да я на то попробую. Можешь еще вот так? Ну, конечно. Послушай, до конца давай. я не смогу. Давайте пойдем, блядь. Ты что сделала? Это я ей помогаю, а не она. Ты до конца не доэтываешь. А тут как? Я не поняла. А тут я не знаю. Дай пробую. Может, я сильная. На, сними меня. Попробуй. На, сними меня. А это Киросяна. Ее надо вверх. Неужели? Да я попробую. Какая ты сильная. Ой. Я не могу туда. Ой. А это Надюха пробует, как эта штука разбирается. Пойдемте на Алиечки.
хоть снимите меня кто-нибудь. Стой, встань. Встань. Кира! Эй, а как? Ух ты ж молодец. А до конца она не доедает. Костер. Короче, идем на костер. Быстренько чипсиков поедим. Чипсы или нету? Ешьте. Идем, короче, на костер. Давай видео, где куда делать? Не знаю. Ты до сих пор снимаешь? Ого. Без. Я буду костер. Долго ждать. А это чипсы. Да, дядя. Еще долго ждать, пока он сгорится весь. Ну, можно полазить. Ну, брысь отсюда. Ну, брысь. Инна, Нет, активно надо. иди, ня. Ну, пожалуйста. Ну, пизде. Ну, пизде, Люся. Люся, ну, пизде. Иди нафиг. Ну, пизде. Яги, тут тащи ее отсюда. Ну, пизде. Ну, дай покатать. Тогда я не слезу. Ура, зайка, слезай, молодец. Пизде. Вот ты так мило длисел. Ну, пизде. Какая вот расти, блядь. Да мне вообще... Это, как тебя зовут? Иголь. Как? Иголь. Иголь? Иголь. Егор. Да? Еголь, привет, Еголь. Кира. Пожалуйста, ну, пизде. Кира, скажи меня. Кира, а это обезьяна. Обезьяна Чи-Чи-Чи продавала кирпичи. Кира, Земля разгорается. Если Кира. Варя, иди сюда. Я снимать буду. Девочки, костер. Вау. Это Вика. Мы тоже снимать костер. Ой, на телек, на телефон. Кстати, Я тебе потом... телефон. Кира, у вас чипсы еще остались? Нет. Блин, ты на нем сидела. Как? Боже, ай, стоять как? Боже. А, на кулинарии. Я буду бегать вокруг школы. А где у тебя были сумки? А. Я просто не видела, что сумка. Не подходи. Там же было много сумок. Просто я должна это потом выложить. Все горит и Мы будем прыгать через костер. Ура! Ты через этот костер не перепрыгнешь. Кира захотела костер прыгать. Чисто Кира, вот так через Полном серьезе, и мы выпускаемся после. Мне вообще все равно, все как будет дальше. Я запомню каждый факт, который со мной проводить вместе. Первая любовь, О, кайф. Миша, ты как по темноте домой пойдешь? Я поеду. А что? Ну темно. Я тут прекрасно. Скажи мне, что подожди чуть-чуть. Сейчас костер догорит и все. Нет, не дадут. А можно через 10? Так давай чуть попозже, просто придем и все. Если так и так наша мама заберет, моя мама. Скажи, что моя мама заберет. Ага.
Даже отсюда жарко. А я куртку напялю. Скинете кто-то из вас. Окей, я скину. Потому что скинет все видео. У меня видео. Да, а я скину. Это Денис. Привет, Денис. Денис. Это Сережа, он тоже снимает. Леха, поздоровайся. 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 Захар, Поздоровайся. Ветер, поздоровайся. Здрасте. Поздоровайся туда, Митя. Поздоровайся. Привет. Привет. Сюда скопировали. Жарко. Тоже снимаю. Жарко. Пойдемте сюда. В 10 метрах. Ты пойдем туда. Пойдем туда. Скручивайте там. Пойдем тоже туда. Пойдемте тоже туда. Как ты засуфись? Я пацанам туда с Кирусика-то языка. Так сними меня, потом телефон передашь, сама залезешь. Давай, залази. А по камушкам. Все, Наки. Оставь, быстрее. Вика, давай. Быстрее, это зомби. Вика. Ой, ты так срочно. Кого первого? Быстрее, быстрее. Давай, Маша. Боже, как отсюда слезть? Ой, не страшно. Телефон? Быстрее. Леха, обратно. Давай я. Нет. Короче, я сказала. Давайте шашлык такой вам пожарим. Ты Егор. Глеб. А ты кто, Глеб? Давайте шашлык. Давай. На полном серьезе. Егор, не стою тут. Обходите? Вот, все, смотрите, так. Это просто так красиво. Вот просто. Общагиваем. Да, полном серьезе. Сколько времени, Кир? 20:35. Давайте 23:00 побудем. Конечно, я тут до конца буду. Не, нормально. Я на полном... Это Мартюга. Март, пожелай привет. Тебе еще тут. И подписал в уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет мама, пусть всегда будет мама. Всегда буду я. Так трава горит. Я в полном серьезе. Это Марта нас снимает. Яблони и груши поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Чего мы только не пели? Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила, песню заводила, праздник нового сизого окна. Просто Волга долго полюбила, правда бочи письма берегла. Правда Волга долго полюбила,
Автоводчи письма берегла. Я залезу. Вот и песня, песенка девичья. Вы иди на яркий солнце свет, и бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. И бойцу на дальнем пограничье от Катюши передай привет. Что-то там не помню. Я на полном серьезе все на гитаре печу поведую. Пусть он слышит, как она поет, и пусть он землю берегу родную. Дальше там, дальше что-то там. Тихо. Тут высоко очень. Тут очень высоко, короче. Вот, зарезали. Это Чан. Там на гитаре уже играют. Твои платья, ты созна, а там слати. Влюбился снова в нее, о-о-о. Вика, скажи, что это? Вика подвешенная находится. О, прикольно. Я Ирину песню пою еще. Я ни в чем не откажу. Может, чуть дальше? Быстро. Ты, короче, можешь сфоткать меня? Вика уже ушла домой, наверное. Ничего просто не видно, что пойду туда. Ну, камера просто не пропускает. Я вот... Главное, дверь закрыта. Я знаю. Вот, неужели? Там просто ничего не видно. Там так темно. Просто Вику. Нет. Я пришла попить. Мы все там пожрали, хотели третий класс все въедаем. Мы мало взяли. Я одна 3 пачки чипсов взяла, а Вика сосиски сваривает. Ой. Тихонько. Тихонечко. Мне кажется, снять ничего не получится. Пойдем к костру. Вот сюда. Надо идти просто к костру. Че? А Варюсик и Летусик что, уже ушли? Наверное. А Викусик? Викусик тоже с Надей. А меня мама заберет. Надо идти к костру, чтобы там было все светло. Просто все за это. Ольга, хватит так качаться, упадешь. Что в тебе способен резко изменить. Много книжек я читал, много слов собирал. Свою тайну от меня ты не пытайся. Это все. Дальше Чувствуешь себя Столиваром? Все происходит так страшно.
Что ты тогда мне поверить не смогла, то, что новый твой приятель не такой, как все. Ты не осталась с ним вдвоем, зная ничего о нем, что для всех опасен он, но вернусь к тебе. Поют? Да, мне нужно встретиться в машине, не могу их выбирать. Это будет качаться только видно. Встретимся в машине. Встретимся в машине у моей мамы. Всем пока. И не в машине, мы пойдем пешком. Всем пока. До встречи в машине. Ну, короче, уже в машине с мамулькой моей. Мы хотели 22, а то только 21. Прикольно было. Не качели, мам, там все есть. Да. Мы покушали, все съели. Мама, там немного. Все ж математика, чтение. А стихотворение ты не забыла? Ничего не видно. Так, что все дома.